Канон святой праведной Матроны Московской. Воду прошед яко сушу, и египетского зла избежав, израильтянин вопияше, избавителю и Богу нашему поим. Святая блаженная мать Матрона, моли Бога о нас. Боже вы все милостиве, сподобины недостойные, воспети угодницу Твою Матрону, нашу изрядную пред Тобою ходатайцу и молитвенницу. Святая блаженная мать Матрона, моли Бога о нас. Любовью ко Христу от младенческих пелен уязвилася еси, и тому неленностно в житии Твоем служила еси, Мати блаженная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Избранный сосуд Духа Святаго явилася еси, благодать Бо Божию от святые купели до конца дней Твоих присно усердно возгревала еси, Мати блаженная. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Архангельский песнь Тебе поем чистая, радуйся, обрадованная, Мария, Мати Христа Бога, присно молящаяся за род наш. Небесного круга верхотворче Господи и Церкви Зиждителю, Ты меня утверди в любви Твоей, желании краю, верных утверждение, единое человеколюбче. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Житием богоугодным и праведным освятилася еси, Мати блаженная, тем же и нам, с верою к Тебе прибегающим, помози благодати Божия исполнитеся. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Христа человеку любится, Его же от юности Твоей я возлюбила еси, Мати Святая. Моли, утвердитеся нам на камени заповедей Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Церкви Зиждитель Господь, светообразное чадо церковное, соделатя праведная Мати, и в любви своей утвердитя, яко человеку любит. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Небеси и земли, Царице, Богородице, Дево, и Церкви покрови всемощной, утверди обитель сию непоколебимо во благочестии пребывати. По имени Твоему, Матрона блаженная, житие Твое бысть, скитания Бо, поношения и скорби, не в учтоже вменивши, Госпожа явилася еси, не токмо именем, но и духом, тем же и вся потребная царствие ради Божия стяжала еси, и Богом обогатилася еси. Услышав, Господи, смотрение Твоего таинство, разумех дела Твоя, и прославив Твое Божество. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Смотрение Божие на Тебе особе явлено бе, Мати блаженная, яко слепая и немощна телом сущи, даром прозрения и чудес обогатилася еси, и венцем нетленным от Господа украсилася еси. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Мудрование плотская презрела еси блаженная, обаче мудростью ею же Господи умудряет слепцы, изрядно обогатилася еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Яко алавастр мира, облагоухающ пределы росистии,
Вемытя, Матрону праведная, стекаются Бог тебе со всех концев, люди земли нашия, заступления просящие. И ныне присно, и во веки веков. Аминь. Блажим тя вси роди, Пресвятая Дево, погибающих взыскующую, немощных врачующую и сирых заступающую. Просвети нас по велению Твоими, Господи, и мышцею Твоею высокою, Твой мир подажди нам, человеколюбче. Святая Блаженная Мать Матрона, моли Бога о нас. Христос, свет истинный, ум Твой, Святая Мати, просветил есть к разумению повелений Его, тем же служите Ему в житии Твоем, усердно подщалася еси. Святая Блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Светом Христовым озаряема, в мире сем безбожнием и грехолюбивием явилася еси, яко столб огнен, светяй во тьме, праведная Матроно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко звезда многосветлая возсияла еси в житии Твоем, праведная Матроно, указующий истинный путь людям заблуждшим, сице и ныне в небесных обителях водворившися, моли просветите и спасти души наша. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Свет рождышая божественный и привечный, Богоневесто, разрешим глупь прегрешений наших. Молитву пролию ко Господу, и тому возвещу печали моя, яко зол душа моя исполнися, и живот мой аду приближися, и молюся, яко Иона, от тли Божи возведи мя. Святая Блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Молитвы присные к Богу возносящи, вся нужды и печали тому возвещала еси, праведная Мати, и яко Иона во чреве Китове, в скорби вели ей вопияла еси, Боже, из глубины зол возведи мя. Святая Блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Помощью Божиею вся нужды смиренне претерпевши, праведная Матрона, вражию силу молитвою Твоею победила еси. Тем же ныне неоскудна благодать Христову приемши, молися, еже от злодейства дьявольского нам избавитеся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Многими подвиги Твоими, праведная Матрона, стала еси противу козней дьявольских, брань ведущие с миродержителем тьмы века сего. Тем же у нас ныне молися, да приимем вся оружие Божие и возможем противитеся во дни лютые духовом злобы поднебесным. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ада и смерти победителя рождышая, пречистая Дево, моли Господа и Сына Твоего, врагов злодействия нас избавите. К служению Христову от чрева матерня предизбранная, праведная Матрона, стезею скорбей и печалей шествующей, твердую веру и благочестие явивши, Богу угодила еси. Тем же почитающие память Твою молим тя,
помози и нам в любви Божией пребывати, Старице блаженная. От Иудеи дошедше отроцы в Вавилоне иногда, верую троическую, пламень печный попраша поющие, Отцев Божие благословен еси. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Возгоресе нечестие в земли нашей, яко пламень древле в пищи вавилонской, веру отеческую в людях чащиеся попалите. Ты же, блаженная, приходящих к тебе научила еси, верою воспевати, Отцев Божий благословен еси. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Богу противнее, мучителие, от закона Божия отступльши, огонь гонений во стране нашей возжгоша. Ты же, праведная Матрона, приходящим к тебе силою Христовую росу духовную подавала еси, да не попалены до конца будут, но присно воспевают, Отцев Божий благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Ангелу Божию в пищи вавилонской отроком древле пламень огненный угасившему уподобилась еси блаженная, российским бо людям во дни нечестия, молитвами твоими от злобожного языковредия, неврежденным быти споспешествовала еси, научающи взывати, Отцев Божий благословен еси. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. К покрову Твоему прибегаем, Дево, купино неопалимая, грехи наша, яко терние зловредное, попали молитвами Твоими, да чистым сердцем взываем, Отцев Божий благословен еси. Царя небесного, Его же поют вои ангельсти, хвалите и превозносите во вся веки. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Царя небесного из млада возлюбила еси, и тому до конца дней своих с отщанием служила еси блаженная. Ныне же с лики ангельскими присно поеши, Господа пойте и превозносите Его во вся веки. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. Заповеди Господни, усерднее соблюдающие, столб благочестия России, явилася еси, Мати Блаженная, яко же о тебе предрече кронштадтский праведник, с ним же превозносишь и Христа во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Многие люди российские, пленение безбожием, молитвами Твоими, праведная Матрона, на путь спасения возвратишася и в вере правей укрепившася, триединому Богу воспеша, Господа пойте и превозносите Его во вся веки. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Рождышую Царя Небесного, явлешагося в мир взыскати нас, погибающих, Тя, Богородице, величаем. Воистину, Богородицу Тя исповедуем, спасение Тобою, Деву чистая, с безплотными лики Тя величающие. Святая блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. О чудо велие, кости сухие источают исцеление,
и тленное естество дух наш к нетленному Богу возводит. Сего ради Матрону блаженную величаем. Святая блаженная Мать Матрона, моли Бога о нас. Град Москву и обитель покрова Пресвятые Богородицы, и где же почивают честные мощи Твоя, праведная Матрона, сохрани от всяких напастей и зол, и утверди в праве вере и благочестии всех почитающих Тя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Прими наше недостойное моление, Матрона блаженная, и, як уже обещалася еси, ходатайствуй пред Господем, полезное нам даровати, да с Тобою сподобимся в селениях райских, славите Святую Троицу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Истинную избранницу Твою, Богоматерь Вемы, Матрону блаженную, сияво в день почитания иконы Твоей я скоропослушницы родися, в храме успения Твоего крестися, образ Твой взыскания погибших тщанием ея написася, та же и телом во обители честнага покрова Твоего почивает и молится о душах наших. Ангели пресветлие, вознесоша святую душу Твою, блаженная Матрона, к престолу Царя Славы, и где же торжествуешь со всеми святыми и молишься о душах наших. Величаем, величаем Тя, святая праведная старице Матроно, и чтим святую память Твою, Ты бо молиши о нас, Христа Бога нашего. О блаженная Мать Матрона, душею на небеси, пред престолом Божиим предстоящий, телом же на земли почивающий, и данную Ти свыше благодатью, различные чудеса источающий, призри ныне милостивным Твоим оком, наны грешные, в скорбях, болезнях и греховных искушениях, дни своя иждевающие, утешенные, отчаянные, исцели недуги наша лютые, от Бога нам по грехам нашим попущаемые, избави нас от многих бед и обстояний, умоли Господа нашего Иисуса Христа, простите нам вся наша согрешения, беззакония и грехопадения, ими же мы от юности нашей, даже до настоящего дней часа согрешихом, да Твоими молитвами, получивши благодать и велию милость, прославим в Троице единого Бога, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.